Говорят, что стихов моих ритм далек от классических норм, что эксперимент и рифм выше всяких правил и норм. Учитель, сердце не гробь, послушай мой правильный марш, где ритм, барабанная дробь, и рифм, и мягенький фарш. Что, не хотите мяса? Ладно, это потом, не робь, как норм болотная ряса скрывает голодную плоть. Что, хотите скандала? А как вам такой пируэт? Пусть пронесется слава, что в столице я лучший поэт. На цепь норм две пудовые гири навешу, чтоб оборвалася. Я родился и рос в Сибири, и зовут меня Корсунов Вася. И пишу я стихи разные, как хочу, так и делаю. Одни как марш этот красный, другие как лилии белые. Одни как ревень корень, в других корень ревень. В этих взор наслаждается морем, в тех роговая белень. Это моей души шишки, что цветет круглый год, как ель. Их ни за какие коврижки не отдам я под чей-то скальпель. Может, в ком-то стрельнет графомания, что парень из края барыш, чтобы привлечь внимание, написал этот хряплый демарш. Но-но-но-но, поправочка, зачем мне переворот? Мое имя будет, как бабочка, порхать изо рта в рот. Пучки придорожной травы мне венками выплели ноль, но не зря из грубой коры сочится рифмовая смоль.